Так, немножко себя в порядок привести. Так, поближе. Сяду. Что, начинаем? Начинаем. Добрый день, уважаемые участники консультационного часа. Мы рады вас приветствовать на нашей встрече, которая посвящена теме «Как воспитать ответственного и самостоятельного ребенка» в рамках Республиканского консультационного центра. Меня зовут Будняна Александровна, я являюсь методистом Республиканского консультационного центра. Сегодня на ваши вопросы будет отвечать Лужикова Ирина Васильевна, психолог регионального центра социальных технологий города Сыктывкара. Если у вас появятся вопросы, задавайте их в прямом эфире, прямо в чате, и Ирина Васильевна будет отвечать в процессе своего выступления. Ирина Васильевна, передаю вам слово. Так, спасибо. Всем добрый день. Давайте начнем. Как воспитать ответственного и самостоятельного ребенка? Ну, вряд ли вы видели здорового подростка, который не умеет пользоваться ложкой, не умеет надевать куртку. И чаще всего мы слышим инфантильный, безответственный. И, однако, действительно сложно выстраивать отношения, когда человек не принимает решения самостоятельно и не несет, естественно, за них ответственность. Самостоятельность. Понятие самостоятельности, ох ты, не туда немножко. Уже спасибо за внимание сразу, да. Сейчас, минутку. Самостоятельность, образ жизни, качество личности. Стремление личности к независимости, автономности от других людей. Активно выполнять действия без руководства и практической помощи извне. Это способность сделать выбор осознанно, размышлять, искать, придумывать решения, отвечать за свои шаги. В чем же сила самостоятельности? Наверняка каждый из вас может скажет, ну, чтобы ребенок умел собрать портфель, чтобы умел собрать игрушки, чтобы прибежал на завтрак при первом же, да, когда мы его позовем. Однако нет. Гораздо все глубже. Это все только видимый слой. Рука об руку вместе с сам, то есть самостоятельностью, развивается чувство ответственности. У каждого выбора есть последствия. И постепенно, расширяя личный опыт, ребенок учится соотносить свои решения и результаты. Умение заботиться о себе и других. То есть готовность близких помочь, чтобы реализовать какую-то идею. И поддержка в моменты проживания неудач учит ребенка заботе. То есть это тоже все сюда, к самостоятельности. Способность легче проживать ошибки и провалы. Свой родной опыт никогда не сравнится с чужими рассказами. Он бывает бесполезным, но только личное падение учит принимать и переосмысливать ситуацию. Умение понимать и слышать себя – это разный опыт преодолений, падений, достижений, стимулирует ребенка прислушиваться к своим ощущениям. Мое, не мое, хочу, не хочу. По мере взросления превращаются в более четкое понимание своих желаний и целей. Так, по-моему, немножко перескочили. Так, если мы назад. Так, это уверенность в себе и адекватная самооценка. То есть пробуясь, ошибаясь, анализируя, поднимаясь вновь, ребенок шаг за шагом укрепляет веру в себя и приобретает знания о разных сторонах своей личности. Это и навык коммуницировать. Самостоятельный ребенок постоянно тренирует навык прогнозирования. Он оценивает силы, он не боится обратиться за помощью, если даже задача слишком сложная. Это любознательность, находчивость, творчество. Исследовательский интерес генерирует волшебные пинки. Ребенок придумывает способы узнать лучше, проверить, потрогать. И речь вовсе не о капризах и манипуляциях. Так. Ну, теперь немножко о развитии ребенка и о том, как же самостоятельность здесь развивается сразу же относительно самого ребенка. Ребенок от природы уже с самого раннего возраста стремится к самостоятельности. Итак, стадии развития по Олпорту. Первая стадия – это ощущение своего тела. Изначально новорожденный воспринимает все свои переживания нерасчлененно. То есть будь то ощущение тела или внешние стимулы, движение игрушек, различные подвешенные над кроватью. То есть он не осознает себя как отдельное существо. И поэтому не делает различий «моё», «твоё»,
Однако в течение первых месяцев, это первые 2-3 месяца, он начинает осознавать многие свои ощущения, которые исходят от мышц, от сухожилий, от внутренних органов. И вот эти все повторяющиеся ощущения образуют телесную самость, то есть те первые зачатки самостоятельности, физической самостоятельности, которые начинаются внутри, от тела начинают идти. Да? И Олпорт считал, что вот именно телесная самостоятельность остается на протяжении всей жизни опорой для самосознания человека. Следующая стадия – это ощущение самотождественности или же самоидентичности. Ощущение самоидентичности, когда ребенок осознает самого себя в качестве определенного и наиболее важного лица. И здесь важной отправной точкой для этого чувства целостности и непрерывности и в течение времени остается имя ребенка. То есть ближе к 2-3 годам, выучив свое имя, ребенок начинает постигать, что он остается одним и тем же человеком вне зависимости от того, что происходят изменения в росте, во взаимодействии с внешним миром. И даже те игрушки, какие-то вещи, которые принадлежат ему, они усиливают эту идентичность, да, что это мое и что это вот это я весь вместе с ними. То есть выделение я своего имени тоже это как один из шагов к развитию самостоятельности. Так, далее идет чувство самоуважения. Первоначально чувство самоуважения проявляется как чувство гордости, которое испытывает ребенок тогда, когда он выполняет что-то самостоятельно. То есть только то, что ребенок выполнил успешно, в дальнейшем, получив похвалу от взрослого человека, и возникает чувство гордости, чувство самоуважения к самому себе и желание это повторить еще раз уже самостоятельно. Таким образом, самоуважение зависит от успешного выполнения ребенком какого-то задания. А позже, уже в возрасте 4-5 лет, это самоуважение приобретает оттенок соревновательности. Да? То есть ребенок начинает с другим человеком пробовать, насколько я сильнее и насколько больше я могу в этом себя проявить. Следующая стадия – это расширение границ самости. Примерно к 4-6 годам ребенок начинает осознавать, что ему принадлежит не только физическое тело, но также и элементы окружающего мира, даже включая людей. Нередко, наверное, вы можете вспомнить, что ребенок говорит: «Моя мама, да, мой папа, не дам». И, естественно, вот здесь взрослому ни в коем случае не нужно ставить каких-то границ, говорить: «Нет, давай делись, ты вообще что-то такое говоришь», потому что именно здесь ребенок вот эту свою самость опять-таки проверяет что-то, да, он ее делает больше для того, чтобы ощутить собственное, так сказать, могущество, что ли, да. Если же мы будем это пресекать, говорить, что нет, это не твое, в дальнейшем, если мы будем говорить, правильно реагировать будет взрослый, то это как профилактика в дальнейшем, что ребенок будет и к остальным людям также с уважением относиться, да, то есть к их личности, к их границам. Если же мы это будем пресекать, то, соответственно, он не собственных границ, таким образом у него они будут нарушены, так и относиться будет к окружающим тоже с нарушением границ по отношению к ним. Так, формирование образа «я». Следующая стадия. На 5-й ступени в возрасте 5-6 лет начинает формироваться образ «я». Это время, когда ребенок начинает узнавать то, чего от него ожидают родители, родственники, учителя, другие люди. То есть каким они его хотят видеть. И именно в этот период ребенок начинает понимать различия между «я хороший» и «я плохой». То есть это время, когда, если родители очень часто говорят, что да ты неумеха, да ты вообще ничем не справишься, не можешь даже нормально сидеть, там кашу есть, нормально ложку держать или еще чего-нибудь, не можешь нормально игрушку поигрался убрать на место, ярлык «я плохой» закрепляется. И как следствие ребенок начинает вести себя подобным образом. То есть, видите, да, нужно немножко себя контролировать, да, в этом плане, то есть, потому что это период, когда ребенок начинает сам себя, да, то есть понимать, какой я, то есть изучать. И следующая стадия у нас стадия рациональное управление собой.
Это между 6 и 12 годами. Характеризуется осознанным уже рациональным управлением собой. Индивид на стадии использует абстрактную аргументацию, применяет логику для расширения повседневных проблем, но, однако, не доверяет себе настолько, чтобы быть морально независимым. То есть все-таки ребенок, хоть и пытается, да, так сказать, нарушать какие-то границы, пытается спорить с родителями, доказывать свою взрослость, при этом вот эту опору, вот эти границы, которую, эту безопасность, которую родители создают вокруг ребенка, он ее все-таки каждый раз проверяет и на нее опирается. И поэтому даже в таких в конфликтных ситуациях, в ссорах, когда ребенок начинает дерзить, когда он начинает, может быть, даже оскорблять взрослых, нужно все равно оставлять, то есть последним предложением, чтобы это было, что мы тебя любим и надеемся, что в дальнейшем наши с тобой отношения будут, как и прежде, то есть с любовью и доверием. То есть потому что ребенок всегда будет желать именно вот этой любви, понимания от родителей, вне зависимости от того, что даже он уже чувствует себя вот таким взрослым и, может быть, даже самостоятельным. Следующая стадия – личные стремления. Подросток знает, что будущее нужно планировать, и в этом смысле он приобретает ощущение себя, которое совершенно отсутствовало в детстве. Постановка перед собой перспективных целей, настойчивость в поиске путей разрешения намеченных задач, ощущение того, что жизнь имеет смысл. И в этом суть личного стремления. Да? То есть это уже подростковый юношеский возраст, когда начинается уже профессиональное какое-то искание, ребенок, подросток уже ищет себя, кто я, что я могу, какие у меня способности. И здесь также немаловажна роль родительская. То есть когда мы даем этот выбор, но при этом мягко тогда и лаконично предлагаем тот опыт, который, например, есть у нас, который есть в мире, который есть в окружающем пространстве. И это тоже плюс к той самостоятельности, которая у ребенка развивается. Пирамида потребностей Абрахама Маслоу. Американский психолог Абрахам Маслоу когда-то выдвинул тезис о поведении человека, которое определяется некоторыми потребностями в определенном порядке. Он указал, что на вершине всех потребностей человека стоит самореализация. Да? Она будет помогать продвигаться к вершине, это как потребность самостоятельности. Что значит пирамида потребностей в развитии самостоятельности? Она показывает, что потребность в развитии собственного «я» стоит на самой вершине, да? Там, где находится... Так, что-то я листаю уже не так. Стоит на самой вершине, там, где находится самоактуализация. В педагогике рассматривают как начальный этап активности, направленный на самосовершенствование, следовательно, и на самостоятельность. То есть, чтобы добраться до самой вершины, чтобы ребенок стал самостоятельным, нужно все предыдущие низшие потребности удовлетворить. Вот самая низшая потребность – физиологические потребности, да, это еда, вода, кровь, сон. Если ребенок голоден, если он хочет спать, если он мерзнет, да, ну, то есть, например, не обогрет и так далее, он не в помещении, холодно ему, то есть следующая потребность там, в безопасности, стабильности, она ему будет на сегодня не столь актуальна, сколько вот та потребность, которая не реализована. Следующая потребность – это потребность в безопасности, то есть желание быть защищенным, научиться не бояться, быть застрахованным от ошибок, быть здоровым, да, стабильность, то есть он знает, что мама с папой, они здесь, они меня всегда поддержат, они меня любят, они меня выслушают. Это вот потребность как раз-таки, да, в безопасности. То же самое, если она не будет реализована, если ребенок чувствует себя постоянно, у него чувство тревоги, да, вот эта тревожность, она, можно так сказать, закрывает все каналы, которые мы, может быть, и хотим развивать, может быть, даже и предлагаем ребенку вот эту самостоятельность, а он ее не принимает, он начинает агрессировать, он начинает, может быть, даже замыкаться или, наоборот, послушно что-то делает, но при этом больше не повторяя. То есть здесь нужно четко понимать, что, возможно, какая-то потребность не удовлетворена у ребенка. Следующая потребность в принадлежности.
Дети должны уметь исправлять свои ошибки, не бояться высказывать свое мнение, пусть даже оно и не будет истинным. Они должны быть уверены, что за свое вот то мнение, даже если оно неправильно, их родители за это не накажут, не откажутся от них. Они также будут с ним в дружеских отношениях, также будут семейные связи крепкими, и эмоциональная близость друг к другу также и останется. Вот это потребность в принадлежности. И потребность в признании, то есть потребность в уважении окружающих, самооценка. Естественно, что родители всегда хотят видеть своих детей успешными, да, и дети тянутся к успеху, они получают вот этот успех только через признание и одобрение изначально, первоначально взрослых. То есть это опять-таки мы возвращаемся к тому чувству гордости, да. Ребенок горд, когда его похвалили за успех, и когда я успешен в деятельности, мне хочется эту деятельность повторять. Здесь же следует отметить, что дети, они от природы любознательны, и поэтому здесь важную роль играет взрослый. Он раскрывает вот эти двери окружающего и, так сказать, играет также роль в развитии познавательных процессов немаловажную. Да? Здесь и воспитатели, и учителя, конечно же, вносят тоже свою определенную долю, но первоначально это все-таки родители. И как уже вершинка пирамидки, как раз-таки это потребность в самовыражении. То есть вот та самостоятельность, которая выражается в творческости, да, в креативности, в выражении собственной индивидуальности, она будет ребенку, как сказать, он сможет выражать вот это все, может делать самостоятельно какие-то виды деятельности, да, что-то постигать, что-то там, может быть, уже и собственное выражать какие-то деятельностные порывы творческие. Только тогда, когда вот все эти низшие потребности будут удовлетворены. То есть ребенок в этом получает удовлетворение. Это насчет потребностей, да, и той самостоятельности, которую родители ждут. То есть порой мы не анализируем того, что, а почему он не самостоятельный. Вот вроде бы и стараемся мы, да, и повторяем все, и тренируемся, и остальные дети, все, которых там мы вырастили, которые были другими совсем. Вот одна из таких, можно так сказать, поставить себе галочку, да, это потребности. То есть нужно иногда задумываться о удовлетворенных либо неудовлетворенных каких-либо потребностей у ребенка. Так, ну вот как раз-таки, да, мы об этом сейчас проговорили, про пирамиду. Вот здесь на этом слайде все обозначено. Хочется также заглянуть и немножко затронуть такое понятие, как сензитивный период. Для каждого психического процесса есть свой сензитивный период. То есть оптимальное сочетание условий, которые присущи определенному возрастному периоду для развития, неважно какие, это вот речевая функция, двигательная функция, какие-то процессы восприятия и так далее. То есть у них у каждого есть определенный период жизни, когда ребенок учится этому очень легко и овладевает навыками без усилий. Делает это с удовольствием, с интересом, однако вот этот сензитивный, благоприятный период, они довольно короткие и имеют безвозвратное время, да, то есть они не повторяются. Сензитивный период к примеру, вот как пример здесь приведен, для чувства порядка от рождения до 3,5 лет. Порядок вокруг ребенка, порядок внутри ребенка, порядок во времени, в пространстве и порядок во взаимоотношениях с другими. Кстати, вот не сказала, что вот это понятие впервые была введена Мария Монтессори, которая своей педагогической системой, которая основана на идее свободного воспитания, вот как раз-таки и предложила вот это понятие, ну, чтобы это так, для познания. Сензитивный период для чувства порядка. Что такое порядок во времени? Это режим дня, при котором есть определенное время для принятия пищи, прогулок, игр вместе со взрослыми и сверстниками, а также время свободной работы, когда малыш может работать сам. Да? То есть
именно от 0 до 3,5 лет – это самый благоприятный период, когда мы можем приучать ребенка к режиму дня, да? Когда мы можем, и ребенок это легко воспринимает и с удовольствием выполняет. Порядок в пространстве – это значит, что у каждой вещи есть свое место. То есть необходимо организовать специальную среду, уголочек такой небольшой для ребенка. Стол, стул, полочка, где лежат его книжки, карандаши, бумаги, пластилин. Место для игрушек, пусть даже их будет немного, но у каждого у них будет свое место. Шкаф для одежды, полочки, где он самостоятельно этими пользуется. То есть от 0 до 3,5 лет это сенситивный, благоприятный период, чтобы приучать ребенка к тому, чтобы он, опять-таки, складывал все на свои места, да, будь то игрушки, будь то вещи. И этому нужно создавать условия. Что такое порядок во взаимоотношениях? Это значит, что родители постоянны и последовательны в своих требованиях к ребенку. И эти требования выполняются и с ими же, и с самими тоже. Дети очень чувствительны к изменениям в порядке. Но здесь вот немножко вернусь. Что значит постоянно и последовательно? То есть это, если родитель, например, всегда говорил ребенку так, вот сначала мы с утра, например, мы встаем, мы делаем сначала там зарядку, умываемся, а сам в это время ничего не делает, да, и ребенку это же предлагает. Или же, наоборот, нарушает эту последовательность, сам вскакивает, да, и тут же быстро оделся и убежал. Или же, например, говорит ребенку, что нужно приходить после садика, все на место складывать, убирать, и опять-таки сам не выполняет вот эту последовательность, да, всю действий. Или же что-то обещает ребенку, говорит, что сначала надо вот делать вот так, потом второе действие, потом третье действие, а при этом эти действия всегда каждый день разные почему-то ему предлагают. То ребенок тоже, да, немножко диссонанс возникает у него, и как ответная реакция здесь может быть как раз-таки негативизм, да, тот же ребенок проявляет агрессию. Так, например, переезжать, делать ремонт в квартире как раз-таки от 0 до 3,5 лет нежелательно. Это у нас о сенситивном периоде по поводу порядка. Теперь непосредственно сенситивный период для развития самостоятельности от рождения до 5 лет. С самого рождения ребенок растет, и его развитие ведет к независимости. Да? Так, например, в 7 месяцев он может стянуть шапку с головы, в 8 месяцев он уже берет кусочек хлеба и съедает его, в 9 месяцев он уже пьет из стаканчика, не проливая. И если даже ему в год уже может даже держать сам этот стакан. В год и месяц он уже подносит ложку к рту, пока еще, пачкается, конечно. В год и 9 уже съедает все содержимое. К 3 годам он уже начинает самостоятельно одеваться. Это все происходит, если родители не мешают проявлению самостоятельности у малыша. То есть не делают за него то, что он мог бы сделать, к примеру, сам. Важно не пропустить это время естественного стремления к самостоятельности. Да? В противном случае, как говорил Эрик Эриксон, если до 5 лет родители перехватят инициативу детей, не стимулируют его активность, то человек не станет предприимчивым, самостоятельным в суждениях, творчестве, а будет пассивным исполнителем или же, как мы говорим иногда, инфантильным. Ну, вот здесь немножко тоже хочется остановиться о зоне ближайшего развития. Что это такое? Зона ближайшего развития, которую предложил советский ученый Лев Семенович Выгодский. У детей зона актуального развития – это тот багаж знаний и умений и навыков, которыми он пользуется без помощи взрослого, то есть самостоятельно. Основой для зоны как раз-таки актуального развития служит зона ближайшего развития, то есть те действия, которые он делает только с помощью взрослого, да? То есть сам пока еще не делает. И их называют, как автор назвал, почки для развития. Зона ближайшего развития ставит перед ребенком большие задачи, решить которые он может только с помощью помогающего взрослого в их совместной деятельности. Если ребенок просит помощи, то мы, естественно, обязательно ему должны помочь. Если же мы отмахиваемся, соответственно, это уходит в никуда, и ребенок, возможно, уже и не захочет в следующий раз что-либо начать. Перед тем, как мы хотим что-либо предложить ребенку,
чему-то научить, приучить к чему-то, к какому-то новому занятию. Необходимо определить операции, которые ребенок уже делает сам, да, а какие еще нет. Таким образом мы определяем зону его ближайшего развития, то есть, а что он уже в зачатках имеет, чего мы можем развить, да, вместе действуя. Постепенно передавая трудные операции в деле ребенку после того, как он неоднократно увидит это на вашем примере, как это делается. То есть сначала делает взрослый, затем это делается вместе. И конечной целью уже будет не просто самостоятельная деятельность, а творческая самостоятельная деятельность. И таким образом зона ближайшего развития становится зоной актуального развития, то есть той зоной, когда ребенок уже может делать что-либо сам. С возрастом человек научается уже сам осознавать свою зону ближайшего развития. Он ищет в себе помощников, учителей, тренеров, наставников, в том числе и психологов, потому что личностный рост – это неотъемлемая часть любого развивающего человека. Поехали дальше. Итак, к этапам развития самостоятельности. Первый этап – это формирование физической и бытовой самостоятельности. Этап продолжается до 3 лет. Ребенок в этот период ко всему проявляет любопытство. Он часто повторяет «я сам» и приобретает навыки самообслуживания. В режимных процессах это еда, гигиена, одевание, раздевание. Да? В игре это воспроизведение 2-3 жизненных эпизодов. На занятиях тоже. Занятия, естественно, небольшие по объему, минут 15. Также воплощает какие-то замыслы в рисунках, постройках. В поручениях небольшие трудовые операции выполняет. Убирает игрушки, расставляет тарелки и так далее. Здесь же хочется упомянуть, что вот мы уже говорили про сензитивный период, про зону ближайшего развития, да, который нужно учитывать в развитии самостоятельности. Также необходимо учитывать и ведущую деятельность ребенка в той или ином этапе развития. Вот, к примеру, до 3 лет основной ведущей деятельностью ребенка – это эмоциональное общение со взрослым. То есть именно на основе этой деятельности, внутри этой деятельности ребенок быстрее овладевает и навыками самостоятельности, и развиваются какие-то психические процессы у него быстрее. То есть эмоциональное взаимодействие с ухаживающим взрослым имеется в виду, что ребенок и взрослый всегда должны быть рядом на уровне, ну, то есть, как говорится, на расстоянии вытянутой руки. И очень много телесности здесь, да, то есть на уровне каких-то поглаживаний, каких-то эмоциональных вот таких со стороны и ребенка, и взрослого выражений должно быть очень много. То есть это как подкрепляющий такой механизм. Так, следующий у нас. Чтобы действия ребенка перешли из внешних во внутренний план действий, необходимо начинать пройти следующие этапы. То есть сначала ребенок внешне наблюдает, как это, затем у него это все переходит во внутренний план действий, и он начинает уже, вот этот контролер, да, который был в качестве взрослого, он начинает быть у него внутри, и ребенок начинает это делать уже сам. И так начинается с этапа «давай сделаем вместе». Давай вместе соберем игрушки, давай вместе уберем твою комнату, а давай приготовим что-то поесть, сходим в магазин. Это могут быть и другие формулировки. Помоги мне сделать, давай сделаем вместе. Ну или в игровой форме. А давай поиграем в уборку, а давай поиграем в стирку. Давай посмотрим, кто быстрее, а давай посмотрим, кто аккуратнее это сделает. Главное говорить мягко, да, чтобы не нарваться на протест. Ну, то есть возникает такой принцип противоречия. Это может быть очень много раз, даже десятки раз, пока ребенок не повзрослеет. То есть пока, вот как говорят, что нужно 21 раз что-либо повторить, чтобы образовался навык. Вот здесь то же самое. То есть, возможно, вам нужно будет 10 и 20 раз с ребенком вместе за руку пойти и убрать эти игрушки. Да? Неважно, там, собрать вещи, убрать стульчик на место, сложить пластилин в коробку, закрыть фломастеры. То есть вы меняете привычку, имеется в виду ребенок меняет привычку, и это заменяет от 3 недель и аж до 3 месяцев, потому что создается новая привычка,
ломается, да, что-то ломается и создается новое. А чтобы это новое создать, нужно время. Следующий этап – покажи, а я посмотрю и подскажу. Или же покажи, как ты это делаешь сам. Покажи, как ты умеешь делать. Я буду рядом и посмотрю. Вначале действительно придется сидеть рядом и подсказывать мягкими, наводящими вопросами. А вот этот уголок ты помнишь? А под кроватью будешь убирать? А кровать будем застеливать? А игрушки соберем в одно место? Следующий этап. Ты сделай тут вот это, а я буду делать там вот то. То есть мы увеличиваем дистанцию. Сначала родитель был рядом вместе, затем уже отдаляется, предлагая ребенку все больше самостоятельности. Вы отходите на большее расстояние, и это тоже слом привычки. Нужно сделать несколько десятков раз в некоторых случаях, и, естественно, это тоже время, и это тоже работа для ребенка. Возможно, ребенок не захочет это делать, и тогда мы начинаем все сначала, да, пока это не перейдет, как мы говорили выше, во внутренний план, да, его действия. Он не захочет это делать делать это самостоятельно. Следующий этап. Ты сделай тут сам, а я потом приду и посмотрю. Сделай сам, и мы вместе посмотрим, как у тебя это получилось, говорит взрослый. Сделай сам, и после ты мне покажешь, как у тебя получилось. На каждом этапе важна мотивация. То есть не нужно скупиться на похвалу. Хвалите много и за каждую мелочь. То есть ребенок поиграл, и вы видите вот это стремление, что он начал собирать что-то уже, там, например, игрушки в коробочку, или что-то спросил у вас, то есть даже, может быть, словом обмолвился о том, что сейчас вот он будет убираться. Вот за всякую вот такую мелочь мы должны ребенка хвалить. Это порыв, да, это желание, это то, что ребенок начинает входить и осваивать зону ближайшего развития того, чего мы хотим. Чем меньше ребенок, тем чаще хвалите, никакой критики. Вместо критики задавайте мягкие вопросы. Посмотри, а вот это ты забыл сделать. Давай вот здесь еще посмотрим. А что мы будем делать с этим? Следующий этап. Ты сделай сам и мне расскажи, что и как у тебя получилось. Рассказывать нужно обязательно, потому что это поддержка взрослого, это похвала. Необходимо смотреть и проверять, чтобы похвалить. Ну и заключительный этап. Вы просто помогаете планировать. То есть вот нужно сделать так, так, так. Да, какой ты молодец. Ребенок делает сам все, а вы за это просто потом хвалите. То есть здесь уже вашего присутствия, вашего какого-то вмешательства родительского уже не требуется. Итак, это у нас были ступени, да, мы стадии посмотрели. Ступени приобретения самостоятельности у дошкольников, то есть ступень первой пробы сил, далее неустойчивое стремление «я сам не умею», затем наступает устойчивое стремление «я уже сам умею», и затем приобретается уже какой-то стиль, то есть творческость. Ну, пример схемы. Мама сама убирает игрушки и предлагает малышу. Второй шаг – мама и ребенок вместе. И третий шаг – ребенок уже убирается в комнате, мама приходит на подмогу. Ну и четвертый – ребенок все делает сам. Это кратко, да, то есть такой в сжатом виде, можно сказать. Определенно существует правило формирования самостоятельности. Учить навыкам самообслуживания необходимо постепенно и ежедневно. Не спеша, не торопить ребенка при выполнении каких-либо действий. То есть, да, возможно, у вас ребенок медлительный, все это делает очень долго, 10 раз переспросит, скажет, правильно он делает или неправильно, а у вас уже время, и вам нужно бежать на работу, и вы быстро все за него сделали. И как результат, в следующий раз, когда он будет, нужно ему завязывать те же шнурки, он просто выставит ноги вперед и будет ждать. Это уже результат того, что мы в тот период, когда он желал постичь, да, вот эту самостоятельность, мы ее обрубили вот этим своим нехваткой времени, да, своей. Возможно, нужно было вот в следующий раз, то есть на следующий же день взять времени побольше, то есть раньше, да, начать, например, те же шнуровать шнурки и дать возможность ребенку все-таки вот в этом себя постичь. Если же мы взрослые, вот
не даем вот этой самостоятельности, да, а мы же говорим, что от 0 до 5 это сенситивный самый период, когда ребенок этим хочет заниматься, он вам это проговаривает, и он вам даже предлагает вот эту свою самостоятельность. Мы же иногда отказываемся, а затем говорим, ну почему он у меня такой не самостоятельный, почему он у меня не творческий, почему он по жизни только способен подчиняться, почему он себя не выражает ни в чем. Потому что мы что-то упустили в детском возрасте. При этом взрослому необходимо быть настойчивым. Что значит настойчивость? То есть мы должны дойти до цели. Вот что мы задумали, значит доходим до цели. Мы должны быть требовательными, то есть выполняем каждое действие именно так, как следует. То есть не просто мы Мишку там, например, его нужно отнести куда-то в тот уголок, где он сидит, а ребенок его швырнул туда. Нет, давай мы сейчас Мишку все-таки красиво, да, ну, то есть посадим так, как он хочет, так, как он раньше сидел, да, то есть мы показываем, вот эту требовательность мы затем ребенку сначала показываем, да, предлагаем, а затем он эту требовательность будет нам и возвращать, то есть он будет в дальнейшем от себя уже вот эту требовательность как будто бы не ждать, а выносить, да, из себя другим людям, в них будет это искать, в окружающем, и предлагать себя в этом. Родитель, естественно, должен быть терпеливым, то есть терпеливо ждем, терпеливо пытаемся выслушать и так далее. Ну и не забываем отмечать успехи ребенка. Это само собой. В формировании возникает установок «я могу», «я сумею», это уже как результат. Создание ситуации успеха, да, это очень непросто, я тебе помогу. Предвосхищающая положительная оценка. У тебя умелые ручки, и ты сможешь сделать это сам. Ну, то есть мы как ребенка уже нацеливаем на то, что результат будет положительным. К 4-5 годам у ребенка резко возрастает стремление к самостоятельности и независимости от взрослого. В желаниях, в действиях. У него появляется устойчивое желание самоутвердиться. Он уже способен включаться в различную полезную деятельность. Они очень активны и с удовольствием выполняют различные поручения взрослых. И у них велико желание принимать именно участие в работе, которую выполняет взрослый. И поэтому мы здесь тоже им даем посильную оказать взрослому помощь, чтобы он себя как раз-таки опять в этом увидел, почувствовал и приобрел что-то для собственной самостоятельности. Итак, и как результат он слушает мнение других людей, он оценивает себя на основе оценок старших. Он стремится действовать в соответствии со собственными целями. И это еще ребенок только 4-5 лет. В том случае, если мы эту самостоятельность у него культивируем, да, развиваем. 7 простых правил установления сотрудничества. Ну вот для 4-5-летних детей. Просите, а не приказывайте и не требуйте. Сделай, пожалуйста. Не сделаешь ли ты? Отказываемся от риторических вопросов. Почему ты бьешь братика? Почему это все игрушки разбросаны, да? Которые как раз-таки провоцируют вот это плохое поведение. То есть мы, еще раз подчеркивая вот это поведение плохое, мы как будто его закрепляем. Нужно давать противоположность, да? То есть наоборот, чтобы он хотел делать по-другому. Говорить прямо. То есть, например, не просто «дети, вы слишком шумите», да? Пожалуйста, давайте будете действовать тихо, да? То есть вот таким образом. Пожалуйста, не перебивай. Вместо того, чтобы ты снова меня перебиваешь, то есть детям нужна конкретность. Не просто ты сейчас почему балуешься. Ребенку непонятно, в чем его проявляется вот это, да, баловство. Тогда родитель, когда говорит конкретно, что Сережа, там, мне неприятно сейчас, что ты меня не слушаешь, подойди ко мне, да, и давай мы спокойно с тобой, ну, то есть проговорим, что родитель от него хочет. Или, пожалуйста, не бегай по квартире. Да, ребенок в соседней комнате спит. Сядь и, например, возьми кубики. То есть, когда это более конкретно, это более понятно. Откажитесь от объяснений, уже известных ребенку.
Не надо объяснять 4-летнему ребенку, зачем чистить зубы, иначе он будет только этому сопротивляться. Мы говорим четко и конкретно. Пойдем чистить зубы. Или, а не почистишь ли ты зубы сегодня тут, сам? А ну покажи, справишься ты или нет. То есть такой элемент соревновательности мы все равно тоже можем сюда же включать. Детям нравится. Откажитесь от лекций. Да? То есть лекции, они нацелены на то, чтобы мотивировать определенное поведение. Ребенок утрачивает в результате желание сотрудничать. Не пытаться манипулировать с помощью чувств. Мне не нравится. И, соответственно, таким образом, как будто бы родители за то, что у него отрицательное чувство, вот эту ответственность перекладывают на ребенка. Да, ребенок чувствует вину, стыд от того, что сейчас взрослые находятся в таких чувствах. То есть не ты вот балуешься, и сейчас я чувствую вот за тебя вот стыд какой-то, провалиться бы мне под землю, а я сейчас разозлилась, да, или говорит про себя взрослый. Ты, например, бегаешь по квартире, когда у нас здесь маленькие дети пришли в гости. Давай договоримся. То есть сначала ты играешь, например, с детками вместе, а потом мы с тобой выйдем на улицу, и ты побегаешь. То есть предельно понятно и ребенку ясно. И волшебное слово «давай», да, то есть «давай сделаем то», а «давай сделаем другое». И здесь как прием я хотела бы вам предложить сказку. То есть дети, они очень восприимчивы к сказке, мультфильмы, рассказы, истории. Это очень близко. Ребенок доверяет бессознательно сказке. Он воспринимает ее как модель поведения. И если взрослый говорит, что нужно сделать то-то, то-то, ребенок может не принять, да, то есть отказаться там, в силу каких-то причин. Но если он услышит аналогичную фразу, к примеру, в герое, в которой он читает сказку, то это для него становится как инструкция к исполнению. Итак, через сказку до ребенка возможно донести любую образовательную или воспитательную информацию. В чем заключается образовательная информация? Во-первых, когда мы ребенку рассказываем сказку, сочиняем сказку, мы здесь можем говорить и про водопады, и про горы, пещеры, и таким образом познание ребенка становится и шире, и словарь увеличивается, и так далее. И он много чего узнает. И воспитательная функция. То, чего мы, родители, хотим сюда вложить. То есть, что ребенок должен научиться через сказку, да? Что он должен увидеть через эту сказку и затем принять на себя. Как начать сочинять сказки? Начните с продолжения известных сказок или переделывания их. То есть, например, «Колобок», неважно, «Царевна лягушка», «Золушка». И потом наступает момент, когда, к примеру, когда там в тыкву превращается, например, да, и тут карета превратилась в тыкву, и из тыквы появилась, и вот тут мы начинаем уже сочинять. Да? То есть это как переделанная сказка, уже для себя, под своего ребенка. Либо добавлять в старые сказки то, что он любит, и его самого, например. То же самое. Жили-были там Вася и Петя. Вася очень любил играть в машинку, которая у него там инерционная, она у него быстро ездит, ему недавно его папа купил. И это действительно так в реальности. Когда вот это ребенок все слышит, ему это становится еще ближе, и он быстрее эту сказку воспримет как поучительную для себя, потому что он сразу вычленяет, что это про него, и что его любят, ценят, уважают и так далее, и он будет с желанием ждать следующего продолжения. Добавлять в сказки волшебство и современные реалии, и это будет гарантировать успех. То есть не обязательно сочинять сказки, как сказки 18 века, да, какого-то, где вот это определенные, должны присутствовать только те герои, которые вот тогда-то, тогда-то были в этих древних сказках. Нет, это может быть волшебство и какие-то современные гаджеты, современные герои, современная структура, реалии, окружающий мир. То есть это, наоборот, будет даже еще интереснее и поучительнее. Итак, что должно быть вообще в этой сказке? К примеру,
появление героя. Жили-были мальчики. Они каждый день встречались. Они были друзья. Звали их там, ну пусть Сережа и Андрей. Происходит какое-то незначительное событие. Они решили выйти, был летний день, на улицу. Они взяли с собой свои любимые игрушки, перечислили, да, какие там любимые у них игрушки. И тут завязка основного события. Что-то пропало, кто-то появился, кого-то надо спасти. И вдруг они видят какого-то там странного человечка. То есть рассказать, что за странность, что происходит. И тут этот человечек что-то им предлагает, или что-то с ним происходит, или его надо спасти, и там отправить его на другую планету. Но чтобы он туда ушел, нужно выполнить какие-то определенные действия. И тут герои начинают, то есть герой начинает решать эту основную задачу. Ему помогают или он помогает, то есть обязательно должно быть от 1 до 3 помощников. То есть либо эти помощники ему помогают, либо он этим помощникам помогает. И как результат это ему возвращается. То есть добро всегда возвращается. Ребенка мы этому учим, и, соответственно, как одна из воспитательных функций. Герой решает проблему, победа, и все возвращаются домой. Все благополучно. Вроде бы алгоритм простой, да, и вот такую сказку можно внести как ритуал. Ритуал рассказывания ежедневно, через день. Но что еще интересно? Если же мы хотим что-то в этой сказке, да, показать ребенку, например, какие-то его в течение, хорошо, начнут вот так, в течение дня мама, например, ежедневно в своей записной книжке, например, помечает, так, он сегодня вот там бабушку назвал, сказала, там пошла, там дура старая, там еще пометили, там как-то огрызнулся, там собаку, может, ногой пнул. И мы для себя берем это, что нужно сочинить сказку, поговорить с ним, например. Ну, если более старший ребенок, может, историю, может, там в картинках как-то это все передать, нарисовать. И обязательно, как вариант, чтобы это было, имел воспитательный аспект и образовательный, записать на диктофон. Потому что ребенок, опять-таки, как и в выработке определенного навыка, он должен прослушать это не один раз. А если вы сами будете рассказывать, вы обязательно будете что-то туда добавлять, то есть какие-то свои новшества вводить, да? То есть, может быть, что-то забыли и там, добавили то, чего не было в первой сказке. И ребенок начинает уже, здесь эффекта уже не будет такого, поэтому он записывается на диктофон, ребенок это слушает. Или же наоборот, вы заметили, что ребенок пытается что-то сделать, но у него не получается. И тогда через сказку мы здесь даем как будто бы ему определенный алгоритм, как этот герой справился, кто ему помог, как ему помог. Да? И ребенок это как инструкцию к действию примет на себя и попробует. Далее. Как выбрать проблему? Ну, это я уже вот сказала, да, любое желательное качество ребенка можно и нужно активировать через сказку. То, что у него лучше всего получается. Ну и нежелательные. Кстати, вот те нежелательные качества, которые вы хотите, чтобы у ребенка ушли, нужно наделять не главному герою, а другому персонажу, который будет рядом. Да? Ну, то есть с главным героем, который Вася и Петя. То есть Петя, соответственно, он понял, что это он, да, тот ребенок ваш, а Вася – это его друг. И вот Васю наделить тем нежелательным, потому что ребенок будет смотреть со стороны. Он сразу поймет, что это он главный герой Петя. И когда мы будем говорить, что вот он такой-сякой, ребенок будет, ну, он это будет воспринимать как, опять-таки, непринятие себя, да, как какую-то угрозу тому, ну, я же вот такой сегодня, почему, то есть про меня еще и мама и в сказке об этом говорит. То есть это другой герой, и на него ребенок смотрит со стороны. Ну, настал следующий этап формирования самостоятельности, наверное, этап, который самый сложный, может быть, этап, когда у родителей больше всего вопросов по этому поводу, это формирование учебной самостоятельности. Она начинается примерно с 7 лет и продолжается до кризиса подросткового возраста. С самообслуживанием и бытовыми делами ребенок уже хорошо справляется, начинает вырабатывать самостоятельность в учебе. Он привыкает ходить в школу, он выполняет новые обязанности, то есть собирает с вечера портфель, готовит форму, ну и в том числе домашние задания. У
у него изменяется режим дня, у него повышается уровень ответственности. И это тоже новая привычка, это тоже для ребенка, ну, не зря же говорят, да, что это к подростковому возрасту, вот ближе уже, это тоже для него своеобразный кризис 7 лет, когда меняется все. И поэтому задача родителей – создать зону ближайшего развития для произвольности, то есть сознательных действий, и внутреннего плана действий. То есть когда я уже сам для себя контролер, да, то есть поменьше вот этого внешнего вмешательства должно быть, только как наставничество определенного такого. Ну и перейти от контролера к организующей помощи. Взрослый организует, то есть он не контролирует, он не сидит над ним, да, и постоянно что-либо требующий ежедневно человек. В чем заключается эта организующая помощь? Промежуточный этап между работой ребенка под руководством взрослого и его самостоятельной работой. Задача – стимулировать развитие у ребенка навыков самоорганизации, самоконтроля. Взрослый помогает ребенку спланировать свою работу, а не организует ее за ребенка. И, ну, сейчас такой небольшой, да, здесь вопросы, относящиеся к родителям. А как вы сами планируете свою деятельность? И вообще, планируете ли вы ее? Ведете ли вы дневник? Есть ли у вас план на день, на месяц, на год? Пользуетесь ли вы еженедельником? А носите ли вы часы? А что делаете, если ваши планы срываются? Какие ритуалы у вас есть в семье? То есть, ответив вот на эти вопросы, да, может быть, сделайте соответствующие выводы вообще. А мы сами планируем ли свою деятельность, требуя я от своего ребенка? Организующие вопросы при планировании – это уже относящиеся к ребенку. Как ты будешь решать эту задачу? Ну, к примеру, он садится за домашнее задание. Да? Что ты сделаешь сначала, что ты сделаешь потом? Расскажи, как ты будешь делать это задание. Да? То есть мы чаще всего родители, ну что, сделал домашку? Ну-ка покажи. Все перечеркивай, так делай все заново. Если родители каждый раз вот с такой установкой подходят к ребенку, что ребенку приходится каждый раз переписывать, что родители будут недовольны, ребенок приучается к тому, что он это не будет делать. А зачем? Родители все равно этих усилий его не примут, все равно заставят сделать по-своему. Поэтому здесь мы только как организаторы, да, а не как участники, тем более не как участники ни в коем случае, и даже не контролеры. Организующие вопросы по организации, да, вот такая тавтология. Как ты думаешь, что тебе надо сделать? С чего ты начнешь? Как ты считаешь, сколько времени это займет? Как ты распределишь свое время? То есть мы сначала у ребенка опять-таки нащупываем эту зону ближайшего развития. Возможно, ребенок уже сам это все умеет делать, и он вам это и расскажет, и скажет, и покажет, и в действии это выложит. Если же ребенок не знает, какие-то у него сомнения, вот этими вопросами мы и как раз-таки нащупаем, что, в чем нуждается, в какой помощи наш ребенок. Организующие вопросы в осуществлении самоконтроля. Указание на наличие ошибки без выделения непосредственно ошибочного ответа. То есть вот ребенок что-то сделал. Родитель, здесь я вижу ошибку, найди ее сам. Когда мы говорим, вот твоя ошибка, вот что ты здесь сделал, ты зачем это зачеркал? У ребенка сразу самооценка, да, падает, то есть я ничего не умею, мама на меня кричит и вообще полное нежелание в чем-либо проявлять самостоятельность. Привлечение ребенка к оценке собственной работы. А как ты думаешь, как бы ты сам оценил свою работу? Очень часто дети дают заниженную себе самооценку. И тогда, как родителю, который знает, что только успешное, да, когда ребенок успешен, когда он чувствует уверенность вот в том, что он справится, он будет проявлять и хотеть самостоятельности, мы поднимаем самооценку немножко в самом конце. А как бы ты оценил свою аккуратность?
А как можно оценить твою правильность? А что тебе удалось сделать лучше всего, чем ты когда делал раньше? То есть немножко даем ему, да, вот на финише, вот, как говорится, какой-то энергии, да, желания, что все-таки не все потеряно, все замечательно, и это нормально. То есть похвала в конце обязательно. Использование наглядных опор. Для организации времени очень продуктивно использование часов. В настоящее время очень часто и взрослые, и родители используют гаджеты. Это мобильные телефоны, где уже тут же устройство нам дает время, да, то есть много думать, размышлять не нужно. А когда ребенку нужно выстроить свои режимные процессы, как раз-таки именно часы, циферблат с цифрами ему в помощь. Он научается, во-первых, свое распределять время, например, там, столько-то времени я делаю домашнее задание, столько-то времени у меня отдых, затем я приступаю к следующему виду деятельности. И тогда он именно организации именно здесь и учится. Ну и будильник ставит, да, когда таймер, например, чтобы прозвенел будильник, что ага, математику я закончил, у меня сейчас 10 минут перерыв. Для оптимизации деятельности вот как раз-таки напоминалки, да, вот таймеры, будильники. Для составления плана использование еженедельников, цветных стикеров, там, к примеру, математика, красные стикеры, русский язык, зеленые стикеры наклеены, да. В еженедельнике, например, то же самое, когда мама пользуется же еженедельником, папа пользуется еженедельником, ребенок видит, что родители планируют, они что-то интересное делают, они затем это вычеркивают, они что-то добавляют, они какие-то делают там напоминалки, какие-то еще используют различного плана способы для того, чтобы эту наглядность, эту помощь для себя, ну, так сказать, помочь себе, да, эту помощь, наоборот, чтобы им было легче. Тогда и ребенок начнет этим тоже пользоваться. А что уж вы предложите здесь, это уже, как говорится, на ваше усмотрение. Как же мы учим ребенка этим пользоваться? Совместно с ребенком составляем план, записываем. И когда ребенку, к примеру, нужно что-либо делать, мы говорим: посмотри, а что у тебя запланировано сегодня? Ага, ребенок зачитывает. Помогаем учиться самоконтролю. Проверь, все ли ты сделал. Например, ребенок вычеркивает, да, или какими-то стикерами, фломастерами и так далее, маркерами. Ну и заводим дневник успеха. Это как вариант такой самопомощи себе, да, когда энергетически мы себя подпитываем, такие поглаживания. В течение дня не более 5, наоборот, не менее 5. Да? Что удалось, что даже те моменты, которые никогда ребенок не делал, и в этот раз он смог, это вот тут дневник успеха. Это и взрослым, и детям необходимо. Помогите ребенку самоорганизоваться. Очень часто, когда ребенок, например, в школу собирается, еще на какие-то кружки ходит, вот эта организованность, когда кучу у него и портфелей, кучу у него каких-то еще котомок, здесь в помощь, например, цвет каждому ребенку. Если же у вас несколько детей в семье, например, у первого ребенка, он носит только красного цвета, второй носит только зеленого цвета. Неважно, там сумку, портфель, что уж там, в чем он носит свои там формы, учебники и так далее. Разного цвета. Также, например, вот говорила уже принадлежности, да, у этого, например, закладки только зеленого, у этого закладки только красного. Или наоборот, обложки у него вот только с такими-то, например, героями, у второго только вот с этими героями. Ну и браслет. Вот здесь также, например, браслеты в качестве напоминания о домашних заданиях. Это в помощь. Ну, то есть, когда только-только вот ребенок, например, начал учиться, он еще немножко себя не организует в этой деятельности, мы предлагаем, например, ты одеваешь желтый браслет. Это означает, что ты садишься делать домашнее задание. Когда ты его закончишь, ты одеваешь красный браслет. Что делать, чтобы ребенок смог самостоятельно сделать домашнее задание? Ну, во-первых, создать рабочую атмосферу. На столе, где он делает домашнее задание, ничего не должно быть лишнего. То есть все то, что только способствует делать уроки. Заякорить рабочее состояние. То есть, к примеру, ты сейчас садишься делать домашнее задание. Выпрям спинку, положи локти на стол,
ноги стоят прямо, рядом. Запомни эту позу. Это значит, что ты сейчас в рабочем состоянии. Да, то есть это своеобразный такой якорь. Ну, рабочее место, в котором ребенок не отвлекается, это понятно, да, то есть отсутствие различных там гаджетов, на тот момент телевизоров. Здесь необходимо также учитывать тип восприятия ребенка. Есть аудиалы, которые хорошо улавливают материал, когда им говорят. Но когда он делает домашнее задание, и когда раздаются, например, там телевизор в соседней комнате, здесь громко разговаривают родители, там еще гости сидят, нас еще, то есть это все ему мешает, это аудиалу. Визуал же, наоборот, ему мешает, когда очень много яркости, ну, различных цветовых каких-то оттенков, все это здесь вокруг него, он на все это отвлекается, соответственно, это тоже убираем. Ну и кинестетик. Для кинестетика нужно, чтобы был удобный стул, удобный стол, удобная ручка, тетрадь, чтобы вот он именно чувствует это через кожу. Для него вот это будет, этот тип восприятия для него самый главный. Ну и фиксировать успех. Сам сел делать домашнее задание, ты умничка там, или ты молодец, ты сегодня с этим справился, ты сам это сделал. А как родители мешают ребенку стать самостоятельным? Ну вот смотрите, сколько здесь вопросов. Хотите быть лучшей мамой, боитесь, что ребенок будет хуже других, боитесь, что он без вас не справится, хотите показать, что все можете за него сделать, хотите облегчить жизнь ребенку, у вас не хватает времени на объяснение и исправление, хотите оставаться для него всегда необходимой, желаете дать ребенку все, что не получили в детстве, скучно заниматься своими делами, напряженные отношения с мужем. То есть, ответив на эти вопросы, да, возможно, мы и для себя где-то дадим ответ, почему же у меня ребенок никак не хочет, да, никак не развивает вот эту самостоятельность в себе. Ну и смотрите, да, постепенность, самоконтроль и личная заинтересованность – это условия самостоятельности, которые как раз-таки и в младшем возрасте, и будучи подростком, одни и те же, да. Я не могу, говорит ребенок, вот я не могу, да, и все тут. Сделай так, как ты сможешь, а потом мы это поправим. Очень часто, да, то есть когда ребенок говорит, я не хочу и не буду это делать, я это ничего не понимаю, вообще мне все надоело, мне все равно 2 поставят. Сделай так, как сможешь. А потом вот то, что ты сможешь сделать, мы с тобой уже исправим и вместе подумаем. Но всегда нужно ребенку дать возможность проявить самостоятельность, то есть насколько он в этом силен. Да? Повод разбить задачу на более простые задачи. Это уже как дальнейший, да, такой алгоритм действий. Повод получить новый опыт, в котором ребенок сможет сказать «я могу». То есть это вот этот последний пункт. Когда мы вот используем все вот эти рекомендации, которые выше были сказаны, родитель использует это, он это применяет, и тогда ребенок вам скажет, да, я это могу, и это будет вашей и с ним победой. Ну и здесь уже как раз-таки идет это старшие подростки, да, формирование уже личной самостоятельности, когда он начинает именно это и профессионально себя искать как личность, принимать решения уже в различных жизненных ситуациях, и поэтому в этот период ему дается больше свободы. Если он обращается за помощью, то, ну вот, например, в каких-то сложных ситуациях, то сначала мы даем ему подумать, сначала мы выслушаем его мнение, а затем уже предлагаем, ну, так сказать так, невзначай, да, собственный опыт, свое решение. И сообща находим вариант решения проблемы. И тогда только он будет в этой степени более самостоятельным. Но так как тема сегодня была именно развитие самостоятельности и ответственности, хочется заметить, что, развивая самостоятельность, мы развиваем и ответственность. Ведь самостоятельность, она развивается с самого начала, с рождением уже, да, сначала физическая, потом бытовые навыки и так далее. То ответственность, она принимается, да, мы ее передаем ребенку.
а чтобы ребенок смог отвечать за свои последствия, чтобы он мог предвидеть результат, чтобы он мог знать, к чему это приведет, у ребенка должны созреть определенные психические процессы, да, и они созревают к подростковому возрасту. То есть ответственность. Почему ответственность с 14 лет, да, как раз-таки вот по Конституции у нас, у родителей, вернее, у детей? Потому что психические процессы как раз-таки развиваются к этому времени. Но это не значит, что мы ответственность никаким образом не должны развивать и не предлагать ребенку вот эту ответственность нести, даже минимальную, уже с детства. Нет, конечно, мы ребенку и предлагаем, и даем, и развиваем это внутреннее чувство. Вот как раз-таки ответственность, она развивается в ситуации. То есть мы не можем просто так, да, ну то есть ребенок тут что-то делает, какими-то делами занимаемся, должна создаться определенная ситуация. И в этой ситуации ребенок принимает на себя эту ответственность, чтобы потом ответить за свой результат. Неважно какая, да, ситуация. Так, здесь немножко слайд у нас. Ага. Любой навык качества ребенка формируется через события в семье. Для того, чтобы сформировать у ребенка чувство ответственности, необходимо создать события, да, в которых у ребенка будут определенные задачи. И это тоже как раз-таки в семье воспитывается. Личный пример взрослых, поручения, уважать выбор ребенка, поощрять ответственное поведение, прогнозировать собственные результаты учим. Учим расставлять приоритеты, пошаговое поручение к действиям, да, когда ребенок вот, уверен и поручая что-то, он может за это нести ответственность. Это режим дня. Вот как раз-таки, когда ребенок в течение определенного периода времени, он выполняет режим дня, он в одно и то же время встает, застилает кровать, идет чистить зубы, и это тоже формирует ответственность, когда он не нарушает собственные границы, не нарушает границы взрослого, когда есть определенность в семье, и когда ребенок это чувствует, он знает, что за это его накажут. Вот если он так сделает, то это будет способствовать тому, что его похвалят. Ну, то есть ребенок знает, что, за что, во-первых, и он ответственен, и какие обязанности есть у других членов семьи, какие у них права, какие обязанности, требования. То есть определенная определенность. Да? Поручение должно быть понятным ребенку. Самоконтроль как сформированный навык. То есть ребенок начинает контролировать себя сам. Небольшие такие подсказки уже по окончанию нашей с вами встречи. Демонстрируйте свою личную ответственность. То есть я буду рядом, если тебе понадоблюсь. Хотя я уверен в том, что ты можешь вполне позаботиться о себе сам. Там мы ребенку говорим. То есть родитель берет на себя ответственность, таким образом транслируя ребенку, что и ты тоже можешь и обязан брать ответственность за свои действия. Не я разозлился, да, вот как я вам уже говорила, я разозлился, потому что то-то, то-то ты наделал. Давай договоримся, что в следующий раз ты будешь вести себя тихо, например. Да? То есть я взяла на себя ответственность за свои чувства. Так и ребенок в дальнейшем будет вам транслировать. Ставьте перед ребенком задачи. Что я мог бы сказать или сделать, чтобы он интерпретировал это как некую задачу, а не как попытку его контролировать. И здесь, как пример, например, хочется вам предложить. Ребенок, например, у меня уже, по-моему, устало немножко. Ребенок садится в автомобиль, не хочет пристегиваться. Все, кричит, говорит, не буду, хочу смотреть в окно. И тогда взрослый, а давай мы с тобой поспорим, что ты за 2 минуты не успеешь сесть в свое кресло, пристегнуться и, то есть тихо нас ждать. Задача. Ребенок сделает это с удовольствием. И это как один из приемов формирования вот то, чего мы, как говорится, желаем и хотим. Назначайте ответственность. Ребенок балуется, не желая там что-либо выполнять, не хочу, не буду.
тогда мы его назначаем ответственным. А давай ты сегодня будешь ответственным за то, чтобы все вовремя сели ужинать. Людям нравится отвечать за что-нибудь. И ребенок ведет себя тоже так же, ну, то есть он хочет быть этим ответственным, потому что ответственность – это немножко выше, да, то есть я главный над всеми, да, это же чувство, собственно, это же превосходство над всеми остальными. Разбирайтесь в причинах. Вопрос «почему?» подразумевает, что осознание причин поведения позволит избежать повторения в будущем. Нет, это не так. Нужно спрашивать, что мы можем сделать в этой ситуации. Пока человек не научится отвечать за поступки, он не научится поступать иначе. То есть хоть сколько мы будем разбираться в причинах, вот пока он за свой поступок не ответит, да, пока он не поймет, к чему это приведет, и не увидит, не почувствует, он иначе себя вести не будет. Повышайте планку ответственности. Человеку приятно осознавать себя кем-то, на кого-то можно положиться. Если вы назначаете своего ребенка ответственным за что-то, например, за какую-то работу по дому, это поможет вам существенно повысить уровень его ответственности в целом. И в дальнейшем вы эту ответственность ему увеличиваете, да, то есть с каждым разом границы расширяйте. Используйте образную речь. То есть каждый раз я знаю, что ты вовсе не хотел, чтобы так случилось. Что пошло не так? Подобные фразы позволяют ребенку понять, что несмотря на негативность ситуации, которая произошла, вы все-таки остаетесь высокого мнения человека. И знаете, что он вовсе не стремился к плохим результатам намеренно. И вы как бы подталкиваете ребенка к тому, чтобы мысленно вернуться к той ситуации, а не занимать оборонительную позицию. Ну, как мы чаще всего, что мы имеем. Дайте ребенку почувствовать, насколько он важен. Пока вы живете, вы не найдете более эффективного способа достучаться до человека, чем заставить его почувствовать свою важность, сказал Уилл Роджерс. Заставив людей почувствовать свою значимость, вы раскрываете их для взаимодействия. Поэтому хвалите своего ребенка, изучайте его, и путь к самостоятельности будет у вас всегда открыт. Спасибо за внимание. Вопросы? Закрываю.